И всем привет! И сейчас утро. Вчера вечером, посмотрите прошлый выпуск, я обещал допройти, или показать вам катсцену. Собственно, сейчас я ее покажу. Сейчас я пройду, но вы это не увидите, потому что, это скучно. Поэтому сейчас я запись выключаю и включу, когда уже буду ближе к концу. Вот, собственно, тот момент. Вот, собственно, этот момент. Ау, Алан, быстрее! Кто-нибудь помогите! Алан! Все, давай, закрывай. Красавчик. Красавец просто. Алан, молодец. Молодчина. Алан, соло. Может, вообще... получается, спас. Вообще красавчик. Алан прям в натуре молодец. Он соло спас, получается. Энвиля. Еще и Адель. Алан просто красавчик. Ну все, всем пока. Это вообще было очень короткое, но, собственно, все равно было такое катсцену, надо было увидеть. Поэтому я называю катсцену. Ну ладно. В общем, всем пока.